Я приветствую зрителей нашего канала, а также подписчиков канала. Сегодня у нас 6 марта. Днем уже тепло, близится весна. Но по ночам еще обещают до минус 14 градусов. Хотел сегодня показать, как я защищаю крольчих. У нас эта крольчиха спряталась. Она там внутри сидит, в гнезде. На днях должна кролиться. А так как сетка все же вот продувается с этой стороны, это у нас сторона северная, там на юг у нас, то решил перестраховаться, чтобы крольчата не замерзли. Вернее, они не любят ветер, поэтому что я сделал? Я взял просто обычный мешок, на 3 самореза посадил сверху. А сюда вот в мешок вложил просто доску. За счет этого доска дает утяжеление и ветер не поднимает мешок. А когда нам надо, например, дать корм или еще что-то, мы просто вот так вот наверх все складываем. Пожалуйста, можно будет давать корм, ну и так далее. То есть это быстро, просто, потому что вон она сидит. Да, подруга? И всегда это можно снять. Вот такой вот простой способ защитить клетку от ветра, потому что ветра сейчас достаточно сильные. Вот. Хотел показать, раньше я делал из поликарбоната вот такие вот дверцы, закрывал, вернее, их вот тоже на саморезы, дверцу закрывал, в том числе там, где кормушка. Но сейчас у меня поликарбоната нет, поэтому решил выйти из ситуации вот таким вот простым способом. О, витрину ловит. Ну, все, что хотел показать, я показал. На этом все. Что еще хотел сказать? В связи с последней ситуацией у нас в мире открыл дублирующий канал на Дзен, Яндекс.Дзен. Вот. Сейчас укажу здесь, как он называется. Называется он «Богатиковское подворье». Вот. Так что буду дублировать видео и на Яндекс.Дзен, а также в Рутубе. Тоже «Богатиковское подворье». Всем пока. Подписывайтесь на наши каналы. Ставьте лайки, дизлайки. Пишите комментарии. Всем пока.